Вместо отдыха температура под 40 и страшный кашель. В лагере «Красная Горка» в Каменске-Уральском произошла вспышка пневмонии. Госпитализированы 9 детей, еще несколько лечатся амбулаторно. Начала рассказывать, что вот я заболела. Я говорю: а как ты думаешь, почему ты заболела? Она говорит: ребята в отряде все кашляли, все чихали, соответственно, я, мама, наверное, заразилась. Она кашляет, и там прямо извиняюсь, до рвоты. Мы, едем, температура начинает расти, то есть ребенок горит 39-40. По словам матери пострадавшего ребенка, о том, что дети болеют, родители узнали только когда приехали их забирать. По данным Минздрава, в педиатрическом отделении детской больницы Каменска-Уральского находятся 11 детей. Внебольничная пневмония у 10, один ребенок с бронхитом. Все они находились в лагере на 4-й или 5-й сменах. По данным Роспотребнадзора, вспышка пневмонии в детском лагере произошла из-за неизолированного ребенка с признаками ОРВИ. Глава СК России Александр Бастрыкин поручил организовать по данному факту доследственную проверку. Подключилась и прокуратура. Прокуратура Каменского района организовала проверку по сообщению. Будет проверено соблюдение требований законодательства об организации отдыха несовершеннолетних, законодательства о здравоохранении. Кроме того, будет запрошена информация о случаях обращения за медицинской помощью несовершеннолетних, находившихся в детском лагере «Красная Горка».